Всем салют! Сегодняшнее видео будет посвящено сыну морей. Этот герой становится очень популярный. Его стало гораздо проще получить. Его добавили в сундуки, которые можно получить в секретном приказе в среду. Также из рулетки дракона. Если у вас есть возможность не тратить эти сундуки, да, не доставать оттуда зубы на прокрут, у вас активный союз, и вы часто бьете дракона по вторникам, четвергам и воскресенье, да, соответственно, собираете там зубы и крутите рулетку. Там тоже получаете сундуки, можно довольно-таки быстро накопить и получить сына морей. Герой набирает популярность, как я уже говорил, ввиду того, что он обладает одной из важных особенностей. У него стихия не совпадает ни с одним из популярных героев, да, соответственно, у него стихия Луна, которая только с Солнцем, с гномом, да, который только мы получаем как бонусный герой в подземелье, вернее, в чуде, или же в укромной битве. Опять же, для игроков высокого уровня этот гном, да, наш, не представляет особой опасности. В отличие от всех остальных героев, да, которые прокачаны у большинства людей, игроков наших, да, соответственно, он абсолютно не контрится никем по стихиям. Да, он сам не наносит больше урона, но тут получается бой чистый 1 на 1, да, как было до введения стихий. Вот, соответственно, побеждает более прокачанный, более сильный герой, что очень многим нравится. Также этот герой магический, да, но у нас была возможность вот в предыдущем ивенте получить новых водных элементалей. Соответственно, там с небольшим донатом очень многие игроки у нас его получили. Соответственно, открыли, качают сейчас сердце или же поменяли имеющихся там юнитов на них. И используют не только там сборку стандартную, да, с ледяной лорд и стреляющие юниты, да, то, соответственно, сейчас перешли на ближний бой, так как у него, опять же, это все связано с его особенностями. Если мы посмотрим на то, что мы прокачиваем, да, соответственно, в ближнем бою за зеленые слиточки, когда мы качаем, мы получаем урон, повышается на 20% в ближнем бою. Соответственно, и урон навыка зверя качается. Баф короля, это дается всем героям вашим. Навык зверя основной атрибут, да, как бы этого героя, потому что и основной талант у него увеличивает урон на 30%. Соответственно, повышение урона тут на 30%, с зелеными слитками прокачиваете на 20%. И что приводит к тому, что с этим героем лучше как бы использовать тех зверей, которые наносят урон. Если у вас есть донатные звери, самое часто на данный момент используют ледяного снежного зверя, снежный ребенок, да, соответственно, также используют его, как сказать, хотел сказать, родного питомца, это который тоже с ним появился, да, у нас последним. Но его не все прокачали, только там те, у кого есть возможность, да, много вкладывать. Игроки как бы с небольшим донатом в основном используют снежного ребенка или же голема, да, который наносит урон каждый ход, соответственно, благодаря бонусам, таланту и пассивной прокачке у сына морей эти питомцы наносят гораздо больше урона, что может и предрешить исход боя, да, то есть ваш питомец наносит много урона, плюс сын морей своей магией, активной, пассивной, наносит тоже довольно-таки много урона. Соответственно, выбор талантов и подбор зверей, все это нужно комбинировать, да, то есть если вы хотите, чтобы ваш герой дрался именно, как сказать, в рукопашном бою, да, соответственно, можно выбрать ему силу поставить, чтобы водные элементали там наносили, они и так наносят очень большой урон, но повысить силу еще больше будут наносить. Соответственно, эрозия здесь вот выбрана, да, тоже он наносит очень много магического урона. Соответственно, использование эрозии очень важно, да, то есть чтобы у него хорошая ульта, коэффициент 180, это довольно-таки высокий показатель, очень много он будет наносить. Соответственно, есть смысл эрозии, потому что практически у всех сопротивление выбирает, да, тут тоже сопротивление выбрано. Поэтому, чтобы блокировать
берем эрозию. Если же вы хотите полностью, чтобы у вас герой был именно наносил урон магическими свойствами, да, соответственно, вместо силы можно брать увеличение магического урона, да, сила магии. Вот. Да, одно время у нас было много сокровищ, которые повышают жизни. Сейчас у нас добавилось очень много сокровищ, которые срезают жизни, сокровищ, которые увеличивают очень много. Именно вот в чуде прокачать можно, который сейчас идет сокровище, повышающее урон навыка наших героев. Соответственно, ультующие герои опять вышли, так сказать, на первую полосу, благодаря чему, ну, этим сокровищам, скажем так. Поэтому нужно смотреть по прокачке ваших сокровищ, по прокачке сокровищ ваших соперников. Да, если ваши соперники накачали жизни, а вы не добыли сокровища, увеличивающие урон навыков, соответственно, лучше брать что-то другое, да. То есть, ну, вот, например, как здесь силу взять, или же, например, ослабление, да, которое позволит снизить жизни сопернику. Соответственно, вы будете носить урон больше как с руки, так и магии. Поэтому нужно комбинировать, смотреть именно по прокачке именно вашего аккаунта, да, что у вас прокачано, какие звери. То есть, если вы игрок с минимальным донатом, то можно вот взять питомца Кирин, который тоже будет наносить большой урон каждый ход, давать вам красть души. Соответственно, у вас будет шанс гораздо быстрее, что ваш герой нанесет урон своими навыками. В принципе, сейчас у всех героев таланты практически одинаковые. Но опять же, это если вам повезет, или же вы будете использовать талант, который дает возможность выбирать, например, на там 5000, здесь вот на 30 тысячах уже следующий будет, можно будет выбрать талант. Именно нужный, какой вы хотите, потому что выловить таланты, конечно, все знают, очень сложно. Соответственно, можно к эрозии добавить силу магии, или же, ну, если вы не хотите использовать эрозию, больше будет рассчитывать на рукопашный бой, соответственно, можно поставить ослабление сюда, что повысит ваши атакующие способности. Можно поставить бронебой, потому что очень сейчас много сокровищ, повышающие коэффициент, процент бронебоя. Можно поставить ослабление. Но опять же, все зависит от того, что вам выпадет. Можно ставить также сюда повышение жизни, чтобы повысить его выживаемость, соответственно, и снизить урон от ульты соперника. Вот. Поэтому смотрите по своей прокачке. Можно ставить и золотого дракона ему, но в принципе он как бы повысит вам выживаемость, но тогда вам нужно будет все-таки эрозию брать и все-таки, возможно, силу магии, да, чтобы ваши юниты жили дольше и вы могли магией, ультой добивать. Соответственно, также можно поставить ледяного лорда вместо нашего костяного дракона. Хотя вместо костяного дракона, да, надо еще 0,5 харизмы добавить. Вот прокачиваем те герои, у которых более прокачанная харизма, вставляют сюда ледяного лорда, да, для того, чтобы он накидывал оковы, и, соответственно, ваш герой ходил быстрее, и ваши водные элементали первыми наносили большой урон. Они хорошо очень бьют и по костяным драконам. Соответственно, если у вас там сыграет, к примеру, удача, какой-нибудь бронебой, ну даже просто с удачей, они сносят стек костяных драконов с удара. Да, что сейчас может похвастаться только разве что ангел, у которого тоже сработает его пассивный навык. Опять же, если у соперника не будет джина. Ангелы ходят позже. Поэтому вот именно наши элементали сейчас стали контрой нашим костяным драконам. Ну, многие именно используют костяных драконов все равно для того, чтобы повысить выживаемость. Также что касается наших новых машин. Здесь вот стоит палатка, она повышает выживаемость тоже героя, подлечивает элементали в случае их, скажем, ранений и повышает его атакующие способности. Также можно вставить сюда и катапульту, если вы нацелены прям на урон мгновенный. У вас там зверь вынесет урон, можно поставить кракена сюда из недонатных зверей, да, то есть у кракена 2 атакующих ветки, он наносит сразу большой урон, если соперник ходит, соответственно, получает еще урон, что благодаря нашим талантам будет намного больше, чем у других героев. И, соответственно,
подбитые уже стеки юнита будут нам подходить, в результате чего будут получать от нас, ну, скажем так, можно сразу будет с ними расправиться. 2 стека практически может и потерять соперник, только подойдет. Соответственно, если катапульта будет у нас в конце, да, или танк, можно добить эти подраненные стеки, или же просто те, которые не добьет наш водный элементаль, он будет добивать. Вариантов много. Как бы все зависит, я же говорю, что от того, какой вы прокачка используете. Если вы на затяжной бой и с использованием магии, лучше палатка. Если вы хотите именно сразу расправляться с соперником, можно ставить катапульту или же танк. Все в зависимости от того, кого вы прокачали. Это что касается машин и зверей. Так, я же говорю, что герой очень интересный. Если вы играете, особенно через магов, я бы рекомендовал вам подкопить, взять, потом, соответственно, поменять его на какого-то имеющегося у вас героя, там, основного, возможно, да, то есть и это разнообразит вашу игру, во-первых, во-вторых, даст вам возможность избежать контры по стихиям. Особенно это очень помогает, если вы сидите на каких-то высоких шахтах, где соперник знает, каким героем вы сидите, и может прийти и ударить вас контргероем и сбить, нанести вам урон, украсть у вас много ресурсов. Вот. И на чуде вот на прошлой неделе я смотрел много боев. Этот, конечно, герой очень сильно себя хорошо проявил, потому что его невозможно законтрить. Соответственно, в мобилизации он там со всеми дерется на равных, и благодаря этому побеждает практически любого героя. Поэтому присмотритесь, подкопите, я думаю, не пожалеете. И старайтесь, конечно, открывать водных элементалей. Но если у вас не открытые водные элементали, это не беда. Играем по старой схеме, да, с ледяным лордом и другими магическими юнитами. Играет он с ними тоже прекрасно и будет приносить вам удовольствие. На этом все. Спасибо.